можно сфотографировать море так, чтобы дух захватив. Волны песни к истории ворвались в твой объектив. Можно снять видеокадры в бухте скалистых круч, так, чтобы сердце храбро рвалось, достигая туч. Можно писать шум прибоя на чуткий большой диктофон, так, чтоб томились тоскою те, кто в море влюблен. Можно сделать селфи 100-200, ты в море, до моря и ты, так, что узнают все места, тебя, чаек, волны, кусты. Но если глаза закрывать, в майский нежаркий зной можно в море в себя впитать и увезти домой. Можно море вплеснуть в сердца, просто спрятав под камень носки. Очень важно дойти до конца, пятками смяв пески. Позже в зимние вечера ни фото, ни МП3 не дадут тебе того моря, ура! Сколько их у себя не смотри, чтоб в тебе заплескался прибой и небесная синева. Просто в волны зайди и стой, и плещись, растворив слова. Тогда в самый суровый год, когда за окном гроза, наберешь свой секретный код и снова закроешь глаза. Растворятся печаль и горе, потому что внутри ты море.